Всем привет! Ой, ёшкин! Всем привет, это Дед Мороз! До Нового года остается все меньше дней, а я все не могу найти себе занятие, чтобы убить время. Я уже баловался по телефону. Алло, скорая? Я уже заказывал пиццу. Здравствуйте, а можно пиццу заказать? Я даже стриг ногти топором. Так. Алло, скорая? Ну а сейчас еще один выпуск моего видеоблога. Ух! Сегодня я бы хотел поговорить об этой. Как это там? О елке! А тебе, крошка. Точнее, о самой известной песне Нового года. Я просто охереваю от нее, честное слово. Чтобы было более понятно, о чем я говорю, давайте перейдем к тексту. И сразу в лесу родилась елочка. С каких это пор у нас елки не прорастают, а рождаются, а? Я прямо вижу, такая большая беременная ель бегает по лесу. О, у меня смолы отошли. А потом еще появляется акушер. Поздравляю, у вас родилась девочка. Как назовете? Маша. Сергей? Дальше интереснее. Целый куплет про народную анестезию. Особенно нравится «Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай». Снежком! Чтобы не замерзло! А что, если все будут пользоваться именно такой логикой? Ты что делаешь? Квартиру поджигаю. Зачем? Чтобы не сгорело. Следующий куплет вообще непонятно зачем в песне. Заяц поскакал, волк пробежал. Дальше про них вообще ни слова. А мне вот реально интересно, сожрали зайца? Или просто откусили голову. Следующий куплет убивает уже своим началом. Чу снег по лесу частому. Херакс! В детской песне появилась река из Киргизии и Казахстана. Конечно же, сейчас какие-нибудь лингвисты скажут, что чу — это призыв обратить внимание на какой-нибудь негромкий звук. Но это ж, мать его, детская песня! Кто вообще употребляет это слово? Больше всего оно ложится только в одну ситуацию. Чу? Про следующий куплет, где мужичок срубил героиню песни, скажу просто. И в итоге елочка приехала на праздник, подарила много счастья, радости. Но по мне так не хватает еще одного куплета. Засохла наша елочка, на мусорке лежит. И всем плевать, что елочка могла 100 лет прожить. В общем, я лучше детям покажу все части пилы, чем еще раз спою с ними эту песню. Сегодня без снегурок. Скажу просто. Берегите елки и ведите себя хорошо. Я ведь скоро приду